Книга пророка Захарии. Так говорит Господь Саваоф. Пост четвертого месяца, и пост пятого, и пост седьмого, и пост десятого соделается для дома Иудина радостью и веселым торжеством. Только любите истину и мир. Так говорит Господь Саваоф. Еще будут приходить народы и жители многих городов, и пойдут жители одного города к жителям другого и скажут: «Пойдем молиться лицу Господа и взыщем Господа Саваофа». И каждый скажет: «Пойду и я».
и будут приходить многие племена и сильные народы, чтобы взыскать Господа Саваофа в Иерусалиме и помолиться лицу Господа. Так говорит Господь Саваоф. Будет в те дни, возьмутся 10 человек из всех разноязычных народов, возьмутся за полу Иудея и будут говорить: «Мы пойдем с тобою, ибо мы слышали, что с вами Бог». Помилуй меня, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Ныпаче умымя от беззакония моего и от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое знаю, и грех мой предо мною есть вину. Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих. Яко да оправдишеся во славе всех Твоих, и победише в них да судите ти. Себо в беззакониях зачат есмь, и во гресех родимя, мати моя. Себо истину возлюбил еси безвестная и тайная, при мудрости Твоей явил ми еси. Окропиши мя и сопом и очищуся, умыеши мя и паче снега убелюся. Слуху моему дася радость и веселье, возрадуются кости смиренные. Отврати лице Твое от грех моих, и вся беззаконие мое очисти. Сердце чисто созижде во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от меня. Воздажди мне радость спасения Твоего, и Духом Владычным утверди мя. Научу беззаконные путем Твоим, и нечестивые к Тебе обратятся. Избави меня от крови, Боже, Боже, спасения моего. Возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устне мое отверзиши, и уста мои возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел, еси жертвы дал бы хубо, все сожжения не благоволиши, жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенное смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимские. Тогда благоволиши жертва правды возношение всесожигаемое, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Живых помощи Вышнего в крови Бога Небесного водворится, речет Господи, весь заступник мой еси, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко то избавит тебя от сети ловчи и от слави семя тележно, плечма своим осенит тебя и под крыле Его надеешися. Оружием обыдет тебя истина Его, не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного. Падет от страны твоей тысяча, и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь, и воздаяние грешников узришь. Яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положилось и прибежище твое. Не придет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему. Яко ангелам своим заповесть о тебе сохраните тело всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда преткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и поперешь льва и змея. Яко на мя упова, и избавлю и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услышу его, с ним есть в скорби, изму его и прославлю его. Долготою дней исполню его, явлю ему спасение мое. Воздвигу очи мои в горы, отнюдь уже придет помощь моя. Помощь моя от Господа, сотворшего небо и землю. Не дашь во смятение ноги твои, я ниже воздремлет, храня тебя. Все не воздремлет, ниже уснет, храня Израиля.
Господь сохранит тебя, Господь покров Твой на руку десную Твою. Во дни солнца не ожет тебе, ни же луна ночью. Господь сохранит тебя от всякого зла, сохранит душу Твою, Господь. Господь сохранит вхождение Твое и исхождение Твое отныне и до века. Но уже слава.
Ко Пресвятей Владычице нашей Богородице и Преснодеве Марии с умилением помолимся. Пресвятая Богородице, спаси нас. Царице моя преблагая, надежда моя Богородице, приятелище сиры и странных предстательнице, скорбя зриши мою беду, зриши мою скорбь, помози мне, яко немощно, окорми меня, яко странно, разреши ту, яко волиши, яко неима иныя помощи разве тебе, не иныя предстательницы, не иныя.